Що доброго дня, будемо розпочинати, мабуть, так? Да? Є готовність у нас? Отже, міською владою прийнято рішення про завершення опального сезону в місті Києві. Це пов'язано з тим, що, по-перше, вже маємо стабільну відносно теплу погоду по-друге, ми врахуємо достатньо багато, так, багато чисельність звернення громадян, можливо, да? відносно того, що сьогодні вага вартості опалення вона достатньо значна для Все. кожної сім'ї київської, і це ми не можемо не враховувати. От якщо зазвичай опалювальний сезон завершиться приблизно в середині квітня. Цього року ми завершили опалювальний сезон на два тижні раніше. На сьогодні 97 житлових будинків вже відключено від опалення. Сьогодні буде завершено відключення решти, а залишається з опаленням поки що певна кількість лікувальних закладів, садочків і об'єктів, які будуть відключатися за індивідуальними заявками. Тому вже можна говорити про те, що з першого опальний сезон завершився, а вже сьогодні, 4 квітня, розпочинається підготовка до наступного опального сезону. Я б хотів одразу зазначити пріоритети, які ми визначили для підготовки до наступного опального сезону. В першу чергу, це впорядкування питань на рахування за опалення. Для киян для громадян ми мали з цим будуть проблеми за серйозні достатньо комунікаційні проблеми. Ми такий період достатньо складний переживали цю цієї зими, коли і змінився тариф, збільшився тариф двічі на опалення, і змінились підходи до нарахування за опалення. Тобто мали сумбурну ситуацію. Мали. Проблеми з доступом до інформації киян. І це неприйнятно і це недопустимо на наш погляд. Тому дано доручення Київенерго, всім службам, які відповідають сьогодні за забезпечення життєдіяльності міста, порядкувати питання пов'язані з нарахуванням за опалення. Це стосується інвентаризації і звірки площ опалювальних житлових будинків. Це стосується теплових лічильників і доступу до них. Це стосується доступу до інформації про нарахування. Тобто сьогодні кожен споживач повинен мати безпроблемний доступ до інформації, яка стосується нарахувань по його квартирі. Яка стосується показників лічильника, яка стосується питань витрат тепла ефективних і неефективних в самому житловому будинку, тобто ми повинні забезпечити 100% прозорість у взаємовідносинах між виконавцями комунальних послуг і споживачами, тобто киянами, громадянами, це основне завдання на між період. Тобто, якщо Зазвичай ми говоримо про технічні заходи. заходи, то зараз ми ставимо на перше місце саме організаційну роботу. Також, що стосується технічних заходів, ми завершуємо встановлення лічильників, фактично можемо констатувати, що цього опального сезону всі будинки розраховувалися вже за показниками лічильників і починаємо нову програму, це погодне регулювання. А ми цього року. Встановимо певну кількість індивідуальних теплових пунктів з погодним регулюванням. На це виділено 35 мільйонів гривень. Що дає погодне регулювання, це автоматика, яка дає можливість сьогодні споживати будинку стільки тепла, скільки йому потрібно, в залежності від температури зовнішнього повітря, в залежності від погоди. Для нас нова тотальна програма, яка буде і паралельно вже будуть встановлюватися такі індивідуальні теплові пункти, а також ми починаємо працювати над програмою оптимізації схеми теплопостачання міста Києва. О, сьогодні тарифне питання стоїть як ніколи, гостро. І складові тарифу які не стосуються паливної складової, не стосуються газу, вони достатньо в достатньо серйозній мірі залежать від технічного оснащення будинків сьогодні можна за рахунок встановлення автоматики економити до 30% теплової енергії, це 30% грошей. Ми переконалися. Ми переконалися, що саме такі результати дають сьогоднішні сучасні пристрої. Ми вже встановили близько в 70 будинках таку теплову автоматику і маємо чіткі аналіз, чіткі результати, які доводять, що це доцільно, і ми будемо над цим працювати. Тобто це наш технічний лейтмотив. Крім того, ми починаємо працювати з тепловими мережами. Місто виділило 66 мільйонів цього року на заміну теплових мереж. Мінятися старі труби будуть на нові з попередньою ізоляцією, які фактично не втрачають тепла, не втрачають тепла, тобто на відстані в кілька кілометрів лише 1% тепла може бути втрачено. При цьому при тому, що сьогодні втрати в тепломережах у нас сягають 18 Тобто життя дає нам. Певний виклик, обставини, в яких опинилося господарство, дають певний виклик, який ми приймаємо, і системно і організовано будемо на нього відповідати шляхом як організаційних, так і технічних заходів, які ми будемо виконувати як в цьому році, так і в перспективі. Розуміння, що за чим робити, як робити, у нас є. Ми проаналізували досвід тих країн, які. Були 15 20 років в таких же обставинах, як ми. Треба чесно про це казати. Це в першу чергу прибалтийські країни, і саме враховуємо їх досвід і будемо йти про, по проторених таких доріжках, які нам дадуть успішний результат. А зараз хочу передати слово фахівцям, які відповідають за технічний бік справ в і за саме. финансово-экономичным, может да. Тобто Евгений Бушма и Сергей Шевгеля. Блажка, может быть, с а мы Спасибо. Этот план очень важливый. Продолжу вашу мысль с точки зрения того, что действительно тарифы в этом отопительном сезоне выросли в два раза, и это, наверное, стало ключевым фактором, который привлек очень большое количество внимания наших клиентов, очень много было вопросов, много было разговоров и обсуждений вокруг того, как происходят начисления, как начисляются платежки. Прежде всего, ключевая, наверное, ситуация связана с тем, что тариф растет, и он растет действительно очень сильно. Если вообще брать за три последних отопительных сезона, то тариф вырастал более чем в четыре раза за этот период. Конечно же, доходы населения не выросли в такими же темпами, не выросли. В таком же количестве и для киевлян, как и для всей, наверное, страны цена вопроса коммунальных услуг выходит чуть ли не на первый план, потому что это достаточно дорого стало, и вопросы всегда есть. Значит, этот отопительный сезон действительно еще был и непростой, не того. только как потому, что выросли тарифы, как начислялся, но, конечно, менялась всего, методика, она менялась в целом в государстве, но да. наиболее, наверное ощутимо она была в самых крупных городах в начале отопительного сезона, в том числе в городе Киеве, когда расчеты были в начале отопительного сезона для домов без счетчиков по одной методике была очевидна ее ну, не то чтобы некорректность, но ее особенности начала конца отопительного сезона. После этого кабмин вместе с НКРЕ приняли решение об изменении этой методики для всей страны и фактически уже большую часть отопительного сезона по 865-му постановлению Кабинета министров дома без счетчиков в городе Киеве в том числе начислялись по средневзвешенным показателям. То есть фактически все киевляне оплачивали отопление либо по фактическим своим счетчикам в домах, а там, где еще на тот момент счетчиков не было, применялся средневзвешенный тариф или средневзвешенное потребление по зоне Киевэнерго в городе Киеве. Поэтому мы можем говорить, что фактически все киевляне рассчитывались усредненно по показаниям приборов учетов, где-то по средним, где-то по фактическим. Вот. Тем не менее, вот эти все изменения, они, конечно же, вызывали вопросы, они, конечно же, вызывали корректировки. Также во второй части отопительного сезона, начиная с января месяца, скажем так, наиболее в холодный период, наиболее явно ощутилось еще две проблемы, таких достаточно системных, связанных с отоплением. Это Первое. Квартирные счетчики отопления, которых в городе Киеве наибольшее количество как в абсолютных значениях, так и в относительно клиентской базы. Ни одного другого города нет с таким большим количеством индивидуальных приборов учета. А наша нормативная база не позволяет на сейчас корректно, скажем так, и объективно производить начисления в этих домах. Я надеюсь, что уже хотя бы к началу следующего отопительного сезона те изменения в 630-е правила, о которых, о которых говорится уже несколько месяцев, которые уже наработаны и проходят сейчас согласование на уровне соответствующих министерств, ведомств, антимонопольного комитета, все-таки эти изменения будут приняты и будут четкие прозрачные правила начислений для домов, для домов где есть квартирные приборы учета. Потому что на сейчас, каждый месяц, вот если с декабря мы или количество корректировок на уровне до 50 тысяч в месяц. Эти корректировки связаны с тем, что одни люди передают показания, другие не передают. Когда показания сняты, корректируется тогда весь дом, и каждая квартира получает начисление или корректировки на начислениях или вместо общего пользования, или, собственно говоря, квартиры. Так вот, после ситуации с крупными платежками, естественно, уже февраль, март мы не допускали повторения подобных случаев. Максимально все силы были задействованы в тепловых сетях на съем показаний не только домовых приборов, а и квартирных по отоплению, с тем, чтобы вот минимизировать ситуации, когда люди, не имеющие квартирных счетчиков, страдают из-за соседей и получают начисление увеличенную сумму за счет того, что кто-то из соседей не передал показания. Эта проблема, к сожалению, сохраняется. Мы за эти два месяца вышли вообще в режим до 100 тысяч вот таких корректировок лицевых счетов в месяц только по причине в основной массе того, что максимально делся до 80-90% контроль, контрольным съемом и передачей показаний. Мы старались собрать показания, чтобы не допускать, повторюсь, таких начислений, как были там, по 9 тысяч платежки, по 7 тысяч платежки, чтобы, чтобы эта ситуация не повторялась. Но я считаю, что до тех пор, пока на законодательном уровне не будет урегулирован этот вопрос, проблема может повторяться, поэтому все надежды на то, что в следующий отопительный сезон все-таки нормативная база немножко в этой части будет подкорректирована. Вот. Вторая ситуация тоже, которая достаточно системно проявилась и вместе с городом много было работы проделано, начиная с января месяца, это не учтенное потребление тепла, это воровство тепла, это не площадей. Тоже задача, наверное, на межотопительный период, максимально сделать выверку всех встроенных помещений, оценить реальные площади. Могу сказать, что на практике, вот когда этому вопросу была предана огласка, очень много после этого обращений есть жителей с просьбой проверить, а отапливается ли встроенные помещение, а заключены ли договора. То есть этот вопрос не оставил киевлян безучастными, и каждый, или очень много, скажем так, киевлян заинтересовались вот этими всеми встроенными помещениями в домах, насколько они платят, какие площади реальные, нереальные там площади, увеличенные. Поэтому это тоже одна из задач на межотопительный сезон. Ну и также в контексте того, что сказал Петр Александрович, в плане прозрачности начислений, мы на этот межотопительный сезон планируем максимально установить дистанционный съем с домовых счетчиков, тепла, то есть тем, чтобы не нужно было ходить каждый месяц в подвал, спускаться, снимать показания, с тем, чтобы эти показания передавались автоматически. На сейчас, на текущий момент, порядка 4000 приборов учета уже оборудовано дистанционным съемом показаний. То есть это чуть меньше половины счетчиков, которые есть в нашей зоне обслуживания на домах. Вот, к началу следующего отопительного сезона эта цифра должна быть максимально близка ну, если не к 100%, то близко хотя бы к 100%, с тем, чтобы уйти от ситуации, когда удается попасть в подвал, не удается попасть в подвал на контрольный съем, там, согласны с этим контрольным съемом или у кого-то вызывают вопросы при дистанционном съеме и дальнейшем э, показывании ведомости детализированно, например, в личном кабинете, каждый может проверить эту информацию, убедиться в корректности и прозрачности, в первую очередь, начислений, потому что повторюсь, цена вопроса коммунальных услуг стала настолько высокой, что она не оставляет безучастным ни одного из, наверное, наших клиентов, ни одного из жителей города Киева. Вот. Ну и, наверное, вторая, самая проблемная часть – это долги. В отопительный сезон мы заходили с дебиторской задолженностью порядка 1,7 миллиарда гривен. Но сейчас эта цифра приблизилась к 5 миллиардам. Вот все, что бы мы ни делали, если долги будут расти и не будут погашаться, то, наверное, и источников, и ресурсов для нормальной подготовки к следующему отопительному сезону, которая фактически уже начинается с завтрашнего дня, вот, у нас не будет. А наибольшие должники в данном случае несколько буквально категорий. Это в первую очередь, конечно же, население города Киева. Прирост долга более полутора миллиардов гривен. Это государство в лице оплаты льгот и субсидий более миллиарда гривен прирост долга за этот отопительный сезон по льготам и субсидиям. И это существенная доля в общей массе долгов. Также государственный бюджет в плане финансирования предприятий, которые из государственного бюджета финансируются, тоже больше, чем на 130 миллионов гривен возрос за этот отопительный сезон, возрос долг по этой категории. Вот. В отличие, например, от городского бюджета, где все усилия были приложены с тем, чтобы никаких долгов у предприятий, которые финансируются с городского бюджета, ни по теплу, ни по электроэнергии не было. Здесь ну, с нашей стороны только можно поблагодарить городские власти, которые с абсолютным пониманием отнеслись к вопросу расчетов за теплоносители, с пониманием того, что отопительный сезон должен проходить нормально, без срывов, и город приложил максимум усилий, чтобы по части городских предприятий долгов никаких ни за тепло, ни за электроэнергию не было. И это, в общем-то, нам достаточно успешно удалось решить этот вопрос. Но, повторяю, по самим бытовым клиентам, по киевлянам долг огромен, он очень большой. И мы надеемся, что сейчас в отсутствие нагрузки дополнительных платежей текущих, за и начислений за отопление все-таки за какой-то период 5-6 месяцев межотопительного периода, по аналогии с прошлым годом, нам постепенно удастся снизить эту задолженность по населению. Ну, у меня, наверное, все. Спасибо. Сергей Владимирович, передаем. Сергей Шаргелин. Достаточно сложно что-то добавить, конечно. Но я немного остановлюсь на статистике по поводу количества аварийных отключений, которые мы имели за прошедший отопительный период составляет порядка 5700 повреждений, которые мы имели на сетях в течение всего отопительного сезона. К сожалению, эта динамика имеет свойство возрастать. К сожалению, да, цифры эти увеличиваются в сравнении с прошлым отопительным сезоном. Но, невзирая на такое количество повреждений, да, период период устранения повреждений, которые в сравнении с прошлым отопительным сезоном, когда мы в среднем устраняли 20-22 часа, в этом отопительном сезоне мы смогли увидеть цифру практически в два раза меньше. И она составляет около, в среднем около 12 часов. Это, соответственно, то, с чем мы на сегодняшний день работаем. В отношении инвестиционной программы. Мы находимся сейчас на финальной стадии ее утверждения и должен доложить о том, что она составляет по третью часть, это производство ремонтов на трассах. Третья часть инвестиционной программы ⁇ это производство работ на трассах для того, чтобы мы снижали эти потери. Ну и, соответственно, оставшаяся часть, то, что уже было сказано, это окончание программы по установке приборов учета. Если позволите, вот маленький я акцент небольшой сделаю то, что о чем сказал Сергей Владимирович. Мы в начале отопительного сезона а, не озвучивали цифры, но для себя ставили задачу: вот то, с чего Сергей Владимирович начал, снизить время устранения. Мы для себя поставили 12 часов, отопительный период. Отопление должно в среднем все аварии ликвидироваться. Это там существенная разница с тем, что было. Хотя мы нигде никому эти цифры не озвучивали и не анонсировали. Но тем не менее, вот действительно этот отопительный сезон в плане скорости устранения повреждений в разы просто быстрее отрабатывался. И не более 12 часов в среднее время восстановления аварийных ситуаций. Это очень и очень как бы серьезный показатель результаты этого отопительного сезона. Извините, спасибо. Ну, коротко у нас такая вот информация. Будь ласка, какие запитания? Задавайте громадська рада, бюджетний комітет, Так, Червоців. Мені цікавить таке питання, чому значить, яких мірко не виконує закон 1998, який передбачено укладення прямих договорів постачальника трудової енергії, постачальника електроенергії, з фізичними особами споживачами. А чому ви вважаєте, що не виконано? Не виконуємо, тому що ми не, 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 не є достатньо матеріалів, аналіз і ми до вас зверталися, і ви просто-напросто роками розводите людей. Яким чином? Тим, що ви потім значить, ці борги, які виникають через вашу неспроможність організувати роботу в вашому відомстві в Києва кладете на плечі всіх киян. Навіть на бюджетників, на пенсіонерів, на саме малозабезпечені значить, слої населення. Я мене можу підтвердити це документами, і я до вас зверталася. Ви просто-напросто не реагуєте на нормальні значить, звернення. У мене все. Дякую за ваш вопрос. Я не можу согласитися абсолютно з вашими виводами на сьогодні, в місті Києві. Порядка всего лишь 500 домов по зоне Киевэнерго, которые, в общем-то, не приняли решение перейти на прямые договора. Это примерно 5% от общего количества домов, которые у нас есть по зоне Киевэнерго. Если говорить конкретно о частном случае, о котором вы имеете в виду, где полдома на прямых договорах, полдома остается на товаре, и жилищная организация покупает тепловую энергию. Ну, в первую очередь, наверное, это все-таки решение жителей этой части дома и жилищной организации. Но в то же время сейчас как раз идет процесс перевода вот этой части дома на прямые договора. Поэтому я не вижу на самом деле никакой проблемы с точки зрения нежелания Киев энерго не переходить на прямые договора. Повторюсь, более 90% домов, которые по нашей зоне обслуживаются, они на прямых договорах. Поэтому я не могу с вашими выводами согласиться. Ну за ваш вопрос спасибо. Спасибо.